Oh uh, yeah! Оказалась война, под домашним арестом очутилась страна, чтобы мы не посмели убежать от судьбы. Если не онемели, значит мы не рабы. Впереди огнеметы, водометы и дым. Это наша работа измениться сами Чтобы разные люди на одной из планет знали, mm -hmm. все у нас будет, если выхода нет. Брат избивает брата, ярость горит огнем. Снова любовь проспят, а снова несчастье ждем. Снова паны дерутся, плату за смерть деля. Снова поля трясутся, плачет на взрыв земля. Снова как око зверя смотрит из мрачной тьмы. В Бога Христа не веря, жерла большой войны. Снова слетелись грифы, тресну свою вершить, Правду сменив на мифы. Учат, как надо жить. Снова, потрогав крестик, гладит рука приклад. Снова дурные вести больно туманят взгляд. Снова дитя с рождения набрать, забыв про смех, Сердце питает мщенье, пряча свой взор от всех. Снова фату сменилась черной каймою шаль, И на кудрях застыла брядкой седой печаль. Брат убивает брата, не ведая, что творят, Видно, забыта плата, снова Христос распят. Я не знаю, зачем и или... Кому это нужно? Кто послал их на смерть не дрожащей рукой, Только так беспощадно, так зло и недужно Опустили их в вечный покой? Осторожные зрители молча путались в шубы, И какая-то женщина с искаженным лицом Целовала покойника в посиневшие губы И швырнула в священника обручальным кольцом, Закидали их елку. Замесили грязью, пошли по домам под шумок толковать, что пора бы уж положить конец безобразию, что и так уже скоро мы начнем голодать, и никто не додумался просто встать на колени и сказать этим мальчикам, что в бездарной стране даже светлые подвиги это только ступени в бесконечные пропасти к недоступной весне. Я не знаю зачем и кому это нужно, кто послал их на смерть, не дрожащей рукой, только так беспощадно, так зло и недужно опустили их вечный покой. Это не нашлось? Ах, Киев, Киев, славная столица! Как видишь, гражи нет, не обошлось. У края пропасти, у края Украина Век новый все же вспомнила о войне. Когда-то посланного в мир распяли сына. Но был и тот, кто Русь крестил в Днепре. Ах, как любви сегодня не хватает. Любовь бы справилась, она ведь всем нам мать. Сегодня в человечество стреляет, кто человеком смог себя назвать. А человечество, оно же беззащитное. предков моих Украина, во Днепре окрестившая Русь, неужели ты будешь руина? Я боюсь за тебя и молюсь. Невидимками на Майдане вместе, Пушкин, Брюлов, мы стоим. Здесь прижались к народу мы в тане Как давно и на к своим. Трагическая эпопея, Словно призрак гражданской войны, Это киевская Помпея, Где все стали друг другу Воны здесь идут, как на стенку стенка. Брат на брата, а сын на отца. Вы, Шевченко, Ирина Костенко, поверите их всех до конца. Что за ненависть, что за ярость? И с одной, и с другой стороны. Разве баб бабьего яра. И вам надо друг с другом войны? Ты еще расцветешь, Украина. Расцелую. Главным священником. Государство, будь человеком, примири всех других, а не мсти над амбициями, над веком, встань и всем им вместе прости. Всем Европой нам стать удастся, это на небесах решено, но задумайся, государство, а ты разве ни в чем не грешно? <испоц> С ума. Нас называют бандомайданутых бендеровцы. Фашисты. И чума. Но может быть, не хочешь ли узнать-ка? Уверена. Ты не знал, что это так. Что «буйко» означает «ридный дядько. А мамы, брат, тебе он разве враг? Подумай, что прихованы условия. Тогда добра настанет перевес. Залышина, земля красы и любовь. А вовсе не дивизия СС. Шахтер. Герой труда и работяга на Донецке быдло и совка. И подвиг есть. И так уж есть вытяга. Тримай на руку. Вот моя рука. Им нас не разделить, не разлучить. Бо мы браты. Мы братья навсегда нам рядом жить. Нам поруч вечно жить. Я верю, час настанет и тогда в краю родном. У у краю ту проклятую межу. Героям слава. Не перекладаю. Героям слава не перевожу. <music>